하나님의 말씀은 세례 요한입니다. 우리 인간이 인생에 실패하는 이유는 아주 분명하게 하나밖에 없어요. В нашей жизни то, что люди, получается, имеют поражение, только в одной причине. 인생 실패의 이유는 하나님 단절된 거예요. 하나님하고 단절된 겁니다. Поражение жизни — это означает то, что ты просто отделился от Бога. 그럼 이 사람이 인생에 실패하면은 결국엔 이제 지옥 간단 말이에요. Если ты имеешь поражение в своей жизни, тогда означает, что ты попадешь в ад. 그래서 이 사람은 하나님 만나면 끝나요. И поэтому этот человек, если встретится с Богом, все это покончено 아주 будет. 간단하죠. И очень просто 하나님 это. 만나면은 구원받습니다. Если встретимся с Богом, тогда мы получим спасение. 그리고 하나님 자녀가 돼요. И мы становимся чадами Божьими. 천국이 보장됩니다. И также гарантировано Царство Божье. 자, 그런데 이제 중요한 거는 이렇게 인생 실패 가운데 교회 와서 하나님을 만났어요. Но в поражение в своей жизни пришли в церковь и потом встретились с Богом. 근데 신앙생활에 또 실패해요. Ну, имеешь поражение и в жизни веры. 신앙생활에 실패하는 이유는 뭔가? Что за причина, почему ты имеешь поражение в вере? 아주 간단합니다. Очень просто. 관계가 안 좋아서 그래요. 부부 Взаи- 관계예요. Взаимосвязь, потому что она плохая. 저는 이 부분을 요즘 이제 계속 강조를 하고 있잖아요. Я насчет этого постоянно акцентирую в последнее 아주 время. 분명합니다. И это непременно точно. 인생이 힘든 사람은 하나님 만나야 돼요. Для тех людей, которые жизнь ему трудно, он должен встретиться с Богом. 너무나 삶이 재미가 없고 의미를 모른 채 살아가잖아요. Они же живут просто без никакого интереса в своей 이 жизни, 사람은 без смысла. 무조건 하나님 만나야 됩니다. И этот человек непременно должен встретиться с 왜 Богом. 사는지를 모르겠다. Не 참 знаю. 행복이 없다. Не знаешь, почему ты живешь, не знаешь, не имеешь никакого истинного счастья. 하나님 만나는 거 말고는요 인생 재밌어지지 않습니다. Если не встретишься с Богом, тогда жизнь не будет интересна. 절대로 행복해지지 않아요. Ни в коем случае ты не будешь счастлив. 그래서 하나님 만나는 게 인생의 최고의 축복이죠. И поэтому встреча с Богом — это есть наилучшее благословение жизни. 근데 마귀가 어떻게 해서든지 하나님 못 만나게 한단 말이에요. Но дьявол будет постоянно делать так, чтобы ты не мог встречаться с Богом. 심지어는 교회는 다니는 건 좋지만은 하나님 만나지 마라. Даже он может сделать так: ну ничего страшного, если ты пойдешь в церковь, но ты не встречайся ни в коем случае с Богом. 그래서 실제로 교회 다니면서도 하나님 못 만나는 사람들 되게 많아요. И в реальности очень много таких людей, которые ходят в церковь, но не встретились с 근데 Богом. 어쨌든 이 사람이 하나님을 만났어. Ну, как бы это ни было, например, он встретился с 그럼 с 마귀는 Богом. 그 다음 목표가 뭐겠죠? А потом какая цель у дьявола? 하나님 만난 것까지는 좋다. Ну ладно, встретился с Богом, ничего 네가 страшного. 구원받고 하나님 자녀된 거 그거는 괜찮다. Спасение получил, стал чадом Божьим, ладно, ничего страшного. 그 대신에 거지같이 살아라. Но живи как нищий человек. 고아처럼 살아라. Живи как сирот. 이 땅에서 가장 수준 낮은 정말 무능하고 정말 이 연약하기 짝이 없는 또 가난하고 늘 고생만 하는 그런 인생 살아라. Живи такой жизнью, очень печальной жизнью, так скажем, постоянно нищетой заниматься, постоянно не имея никакого счастья. 절대로 전도하거나 선교하거나 세계복음 하지 말고 그냥 교회 다녀라 열심히. Ни в коем случае не делай проповедования, не делай миссионерства, просто усердно ходи в церковь. 지금 우리는 분명히 하나님 만났단 말이에요. Мы непременно встретились с Богом. 분명히 하나님 만났다면 이제 우리가 할 건 하나밖에 없습니다. Непременно встретились с Богом, тогда нам нужно делать только одно. 요 관계를 이 형편없는 관계를 최고의 관계가 되도록. Вот это взаимоотношение, что было наилучшим отношением с Богом. 그래서 내가 보좌에 얼마나 가까이 가느냐 이게 다예요. И чем ближе я буду подходить к престолу, это и все в моей жизни. 내가 성삼위 하나님 계시는 보좌에 얼마나 가까이 가냐 여기에서 신앙생활의 성공과 실패가 결정됩니다. И тут решается, имеешь ты поражение или имеешь успех в своей жизни веры, то, что ты подходишь ближе к престолу или нет. 그래서 한적한 곳
И поэтому покойное место, 그다음에 비밀의 장소. тайное место. 이리로 여러분들이 향해서 가려고 하면 됩니다. Достаточно, чтобы вы хотели хотя бы идти в такое место. 이게 내 서재가 될 수도 있어요. И это может быть, например, моя комната. 내 직장 사무실이 될 수도 있어요. Это может быть на работе моя комната. 아니면 뭐 산에 갈 수도 있고요. Может быть, это в горах. 바다에 갈 수도 있고. Может быть, это на море. 그래서 제가 바다를 조만간 가야 되겠다 이 생각을 또 했어요. Я недавно подумала, нужно будет как-то пойти на море. 그래서 제가 여러분들이 바다에 가야 되겠다 생각하면 언젠가 나하고 만날 수 있을 거예요. И когда я захочу, например, пойти на море, вы, может быть, встретитесь даже со мной. 내가 가야 되는 바다는 이미 정해져 있으니까는. Потому что то море, которое я хочу пойти, оно уже назначено. 한적한 곳을 찾을 생각만 하면 돼요. Достаточно просто подумать о таких местах, 확실하게 집중이 잘 돼. где возможно будет сосредоточиться очень 그러니까 конкретно. 예를 들어서 이제 독산성에 산에 간단 말이에요. Например, мы идем на гору какую-то. 산에 갈 때 기도하려고 하는 목적을 가지고 간단 말이에요. Идешь на гору для того, чтобы, имея цель, чтобы помолиться там. 그리고 하나님께 더 집중하려고 가잖아요. Идешь для того, чтобы сосредотачиваться больше на Боге. 평상시 내 일상생활 가운데는 집중이 좀 잘 안 되거든요. Просто в повседневной жизни не получается просто хорошо 또 방해되는 게 сосредотачиваться. 많이 있잖아요. Очень много таких вещей, которые нам мешают. 그런 목적을 가지고 가면은요, 진짜 집중이 잘 됩니다. Если с такой целью пойти, например, куда-то, тогда очень хорошо будешь 기도도 되게 сосредотачиваться. 잘 돼요. Молитва очень хорошо будет 말씀 получаться. 묵상, 이 말씀을 이제 이어폰으로 듣잖아요. 되게 잘 들려요. Размышление слова, даже, например, через наушники слушаете, очень хорошо будете 그리고 слышать. 그때 하나님과의 관계가 좋아지는 게 막 느껴집니다. И с того момента вы будете ощущать, что у вас отношения с Богом становятся лучше. 그러면은 여러분들 개개인의 고민거리가 있잖아요. У каждого человека из вас есть всякие свои 또 проблемы. 헷갈리는 것들 있잖아요. Или есть такие вещи, которые вы колебаетесь. 어떻게 할 줄 이건 좀 어떻게 해야 되나 이럴 때가 있잖아요. Когда вы сомневаетесь, не знаете, как делать. 이럴 때 하나님이 굉장히 명쾌한 답을 줘요. И тогда Господь дает очень конкретный вам ответ. 당장 그 다음날 새벽 예배 때 하나님이 답을 주시기도 해요. Он может даже сразу же дать на раннюю утреннюю молитву. 아예 나를 한 사람 앉혀놓고 하나님이 답을 주는 것처럼. Как будто Он меня поставил и дает мне сразу в руки, получается, ответ. 아니면 바로 내가 드리는 수요 예배, 금요 예배, 또 뭐 주일 예배, 아니면 뭐 집회 여기에서 하나님이 완벽하게 답을 주신단 말이에요. Или это могут быть разные конференции, либо богослужения, средальные, пятничные, или воскресные, или конференции какие-то. 여러분 하나님 앞에 가까이 가면 가까이 갈수록 나한테서 그리스도가 나타납니다. Чем ближе и ближе ты подходишь к Христу, от меня проявляется этот Христос. 어떻게 나타나느냐? Как Он проявляется? 그리스도의 빛이 나에게 나타나. Этот свет Христа мне 왜냐면 하나님하고 проявляется. 나하고 이제는 막히는 게 잘 없거든요. Почему? Потому что нету того, чтобы мешало бы наших отношениях с 이 Богом. 그리스도의 빛이 현장에 나타나. И этот луч Христа проявляется на 이게 местах. 바로 하나님 나라잖아요. И это есть Божье Царство. 여러분 이런 일이 계속해서 일어나면은요, 내가 할 것은 진짜 하나님 앞에 가까이 가는 거 이것만 하면 되겠구나. И если такие дела будут постоянно происходить, тогда просто нужно понимать то, что нужно просто мне подходить все ближе к Богу. 이 세례 요한은요, 진짜 그리스도의 빛을 나타내는 거 그것만 하다 갔어요. Иоанн Креститель, он был таким человеком, который только проявлял луч Христа. 그래서 이 세례 요한은 이 출생 자체가 벌써 하나님이 그 천사를 보내신 거예요. И уже его рождение, получается, в его рождение Господь отправил ангела. 하나님이 천사를 보낼 때는요, 굉장히 중요할 때 천사를 보내죠. Бог отправляет ангела, когда это очень важно. 그래서 이 그 세례 요한의 아버지가 사가랴와 엘리사벳이라고 그랬어요. И отец Иоанна, получается, Захария, и жена его, получается, Елизавета. 엘리자베스죠, 그러니까. 자, 이 두 사람에게 하나님이 천사를 보낸 거예요. 이 그 부부에게. Этим двух, получается, людям, молодожен, Бог отправил ангела. 심지어는 그냥 천사가 아니고 좋은 소식을 전하는 천사. Не простого ангела, а ангела, который приносит хорошую весть. 왜냐하면은 이 세례 요한 이 사람 자체가 하나님이 기뻐하시는
나실인이기 때문에 그래요. Почему? Потому что сам Иоанн Креститель — это тот человек, который Бог радуется, потому что он является Назареем. 이 나실인을 여러분들이 남은 자로 보셔도 괜찮습니다. Назарея вы можете принимать такого человека, который оставшийся человек. 이 나실인의 특징은요, 오로지 내 것을 내려놓는 사람이에요. Назарей — это тот человек, который оставляет все свое, 나를 통해서 그리스도만 나타나는 거예요. чтобы через меня только проявлялся только Христос. 세례 요한 인생의 가장 중요한 특징이 뭔지 아세요? Особенная характеристика жизни Иоанна Крестителя, знаете, что это было? 드디어 이제 인류를 구원할 메시아가 이제 오실 때가 됐어요. А теперь вот наступило такое, что придет такое время, когда придет Мессия, который спасет весь этот мир. 지구가 생기고 최고의 하나님의 기적이죠. Это, получается, было наилучшее чудо. 그 예언되어진 메시아가 바로 예수님이에요. И как пророчествовалось об этом, это есть Иисус. 예수님 탄생보다 조금 더 6개월 이렇게 빨리 이 세례 요한이 태어나죠. До Иисуса, получается, где-то 6 месяцев тому назад родился, получается, Иоанн 세례 요한이 한 Креститель. 것은 하나밖에 없습니다. И Иоанн Креститель делал только одну вещь. 메시아가 오시는 그 길을 미리 길을 닦는 거예요. Он просто эту дорогу очистил, получается, которой будет проходить 그 Мессия. 메시아의 길을 미리 준비하는 거, 그게 세례 요한 인생의 모든 것입니다. Подготовил, получается, путь, который будет Мессия проходить. Это есть жизнь была Иоанна Крестителя. 그래서 세례 요한이 첫 번째로 외친 게 뭐냐? И поэтому впервые, что сказал Иоанн Креститель? 천국이 가까웠다. 회개하라 이거였어요. Он сказал: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 여러분 천국이 뭔지 이제는 알잖아요. Мы же знаем, что такое Царство Небесное. 천국 또 하나님의 나라. Царство Небесное, Божье 가장 Царство. 중요한 뜻이 뭐죠? Что за важный смысл имеет тут? 예수 통치. Получается, руководство Иисуса. 그러니까 천국 또는 하나님의 나라를 그 정의를 내릴 때 가장 이 중요한 정의가 예수 통치 영역, 에어리어 그거예요. Это получается рай или Божье Царство. Это что означает? То, что получается, это есть территория, получается, или, как скажем, территория, либо как Господь, получается, руководит этим всем. 그래서 예수가 통치하는 영역은 어디든지 하나님의 나라다. И где господствует Господь, получается, это и есть Божье Царство. 그 말 속에는 사탄 통치 영역이 굉장히 많다. И что это означает? Также есть очень много такого влияния, которое идет от сатаны. 그거를 우리는 사탄의 망대 이렇게 표현하기도 하죠. Мы также говорим, это есть башня сатаны. 이 사탄의 망대가 가득 차 있는 현장에 이제는 하나님의 망대를 세우는 일을 하는 것이다. А те на тех местах, где есть башня сатаны, мы будем ставить башню Бога, Царства Божьего. 이 세례 요한이 외친 게 천국이 가까웠다예요. И что он говорил? Проповедовал, что Царство Божие приблизилось. 아주 가까이에 천국이 왔다. Приблизилось Царство Небесное. Kingdom of God. 천국이 가까웠다. 이 말은 예수님 좀 있으면 오신다. 이 Что это 얘기예요. означает? Что Иисус скоро придет. 그러면서 길을 예비하라. И говорит: приготовьте путь. 우리가 지금 하는 거는요. 세계복음화의 길을 닦는 겁니다. Мы с вами что делаем? Мы сейчас подготавливаем путь ради евангелизации всего мира. 그래서 이 세례 요한이 첫 번째 외친 게 회개하라. 이제 메시아 오신다. 그러니까 그 길 준비하자 이거예요. И что он сказал? Покайтесь, так как приблизилось Царство Божие, поэтому приготовьте путь. Он это сказал. 그러면서 이제 이 세례에 대해서 얘기를 합니다. И он говорит о крещении. 나는 물로 세례를 베풀지만 물로 세례를 베푼다. Он говорит: я крещу вас водою. 근데 그분은 성령과 불로 세례를 베풀 것이다. Но он будет крестить вас Духом Святым и огнем. 세례라고 하는 이 뜻이요, 죄를 씻어준다 이런 뜻이에요. Крещение означает то, что прощает твой грех. 내가 세례를 이 세례 요한이 이제 세례를 베풀기 때문에
그래서 세례 요한이거든요. Так как Иоанн, получает, крестил, поэтому его называют Иоанн Креститель. 내가 너네들에게 세례를 이렇게 베푸는 거는 진짜 세례에 대한 모형이다. И то, что я вас крещу, это просто получается как один из примеров этого. 이거는 하나의 예표, 미리 이제 보여주는 그런 거지 진짜는 아니다. Это пример получается как крещение, заранее показываю, но это не настоящее крещение. 그래서 내가 세례 베푸는 거는 기껏해야 물로 세례를 베풀 뿐이다. И то, что я крещу, я вас буду только крестить, получается, водою. 근데 내 뒤에 오시는 이는 능력이 많으신 분이다. Но кто-то идет позади меня, он имеет сильнее силу меня. 이분은 성령과 불로 세례를 베푸실 것이다. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем. 우리 이제 돌아오는 주일날이 부활주일이잖아요. В это воскресенье будет Пасха. 부활주일날 우리가 세례를 하잖아요. И во время Пасхи мы также делаем 그 крещение. 세례는 성령 세례의 모형이에요. И это, получается, есть одна из примеров, экземпляра, получается, крещения. 성령 세례는 예수 믿고 구원받는 걸 말합니다. А вообще, получается, крещение Духом Святым, это говорится, когда ты принимаешь Иисуса, и ты получаешь спасение. 물 세례는 죄 사함 받고 구원받는 것에 대한 샘플이에요. 모형입니다. Получается, крещение водой, это есть просто как один из примеров, 그래서 получается. 예수님 자신도 세례 요한에게 세례를 받았어요. И даже сам, получается, сам Иисус также получил крещение от Иоанна Крестителя. 왜 예수님이 세례를 그 인간한테 받습니까? Почему Иисус получает крещение от человека? 그래서 내가 예수님한테 세례를 받아야지 어떻게 예수님이 저한테 세례를 받으시려고 합니까? И он говорит, я должен, наоборот, получить от тебя, Иисус, крещение. Почему ты хочешь получить от меня крещение? 예수님이 우리를 대신해서 십자가에 죽으시는 거에 대한 모형입니다. Это есть образец того, то, что Иисус вместо нас погиб и получил, получается, все грехи наши. 예수님은 죄가 없으시기 때문에 세례 받을 필요가 없는 분이에요. Иисус, так как не имеет греха, из-за этого ему не нужно было получать крещение. 근데 우리의 모든 죄를 담당하셔야 되기 때문에 세례에 대한 모범을 보이신 거예요. Так как он должен был принять, получается, за наши грехи все, поэтому он показал, как получается, один из примеров. 세례 요한이 예수님의 이 말을 이해한 거죠. И Иоанн Креститель понял эти слова Иисуса. 그래서 세례를 이제 베풀게 됩니다. И поэтому он его также, получается, крестил. 이때 하늘에서 음성이 들리잖아요. И тогда он услышал голос с неба. 이는 내 사랑하는 아들이니 너희는 저의 말을 들으라. Это человек возлюбленный мой, мой сын, поэтому ты слушайся его. 이때 성령께서 세례 받으시는 예수님에게 충만하게 임하는 것이 이제 성경에 나와 있죠. И тогда говорится то, что он был и преисполнен совершенно Духом Святым, говорится в Библии. 자, 이 세례 요한의 출생과 이 세례 요한의 이 사역, 그다음에 세례 요한의 죽음을 보겠습니다. Мы посмотрим рождение и также служение и также смерть 이 Иоанна 사람들이 이제 Крестителя. 수군대기 시작을 했어요. Люди начали говорить. 왜냐면 세례 요한이 가는 데마다 막 많은 사람들이 구원받고 막 역사가 막 일어난단 말이에요. Говорите сплетни распространения. Почему куда бы ни ходил я креститель, постоянно действия происходили. 이때 사람들이 누가복음 3장 15절에 보니까는요. 와, 저 사람 혹시 그리스도 아닌가 이렇게 사람들이 수군대기 시작을 했어요. От Луки 3:15 говорится то, что люди начали говорить, то, что не он ли есть Христос. 이때 예수님이 세례 요한이 정확하게 이제 얘기를 하죠. И тогда он говорит конкретно: 나는 그리스도가 아니다. я не являюсь Христом, 나는 메시아가 아니다. я не являюсь Мессией. 그럼 나는 누구냐? Тогда кто же я? 지금 제가 해석하기를 원하는 거 나는 nothing이다. Что я хочу сейчас расшифровать? То, что я никто, 나는 nobody다. я ничто, 나는 impossible. 나는 절대 불가능이다. я абсолютно невозможный человек. 나는 감히 예수님의 신발끈 푸는 것도 감당할 수 없는 그런 사람이다. Я такой человек, что недостоин развязать ремень обуви даже. 그러니까 자기 자신을 완전 내려놓는 거죠. Он совершенно самого себя опустил. 그래야 그리스도가 나타납니다. И тогда проявляется 우리가 Христос. 해야 되는 게 지금 그거예요. И то, что мы с вами должны делать, это есть. 여러분 이 말은 단순하게 들으시면 안 돼. Вы не должны слушать об этом очень как 그동안 просто. 그리스도가 가리워졌던 게 전적으로
내 책임입니다. То, что до этого, получается, Христос, как-то скажем, что оно было так спрятано, это есть моя ответственность 여러분 этого. 그리스도가 여기저기서 나타나는 게 아니에요. 환상으로 나타나는 게 아니에요. Христос, Он не будет где-то везде, где попало проявляться. 믿는 사람들 가운데 그리스도가 나타나야 돼. Он проявляется тому человеку, которому он верит. 근데 사탄은 그거를 이렇게 교회에서 가르칩니다. Но сатана так учит человека. 착하게 살아야 그리스도가 나타난다라고 가르쳐요. Он учит, что ты должен жить очень добро, тогда Христос будет проявляться в твоей жизни. 인간의 의가 뛰어나야 하나님께 영광이 된다라고 가르쳐요. Праведность человеческая должна быть отличаться для того, чтобы слава Господня воссиялась. Так 사탄의 учит сатана. 가르침입니다. Это есть учение сатаны. 인간의 의가 나타날수록 하나님의 의 그리스도는 가리워집니다. Чем больше проявляется человеческая праведность, тем меньше проявляется, получается, праведность Христа. 여기에 이렇게 말하는 사람은 진짜 나쁜, 아주 진짜 나쁜 사람이야. 아주 질이 나쁜 사람이야. Люди, которые так говорят, они действительно очень плохие люди. 그럼 죄지어도 좋단 말이냐? 꼭 이렇게 질문하는 사람이 있어. Непременно есть такие люди, которые говорят, а что тогда, можно грешить, что ли? 아주 악한 사람일 뿐만 아니고 너무나 진짜 수준 떨어지는 사람이에요. Это люди не просто они плохие, я скажу, просто у них уровень просто самый низкий. 왜 그렇죠? Почему? 의인 하나도 없어요. Потому что нет ни одного праведника. 다 죄인이에요. Все грешники. 인간의 의인은 더러운 것 같아요. И просто все подобны грязной 우리가 одежде. 행위로 의롭다 하심을 받지 못합니다. Мы не можем получить это все. 오로지 예수님 십자가 보혈의 공로로 내가 의인 되는 거예요. Только кровью Иисуса я получаю от Него праведность. 내가 의인 되는데 내가 할 수 있는 것은 아무것도 없습니다. Чтобы я был праведным, ничего я не смогу сделать. 오히려 내가 갖고 있는 거는 내가 의인 되는데 다 방해가 되는 것들 뿐이에요. Наоборот, то, что я стараюсь сделать, наоборот, она будет мешать мне только. 내가 잘한 거, 내가 자랑할 만한 거, 그런 것들까지도 전부 다 내가 의인 되는 데는 방해가 됩니다. То, что я хорошо делаю, то, что чем можно похвалиться, наоборот, она будет мне мешать этому. 오히려 나는 전적 부패와 타락의 사람이다라고 인정해야 하나님의 의가 나타나요. Нужно, наоборот, покаяться, что я совершенно невозможный человек, ничто не могу сделать. Тогда будет проявляться Божье. 이게 이해가 안 되면은요 끊임없이 사람들은 여기에 대해서 얘기를 해. Если ты это не будешь понимать, тогда люди постоянно что-то еще 근데 будут 여기에 대해서 придумать, говорить. 한마디도 말할 게 없어야 돼요. Но тут должны вы просто ничего не уметь говорить даже. 그래서 우리가 그리스도로 끝났다라고 얘기하는 И 거예요. поэтому мы говорим, Христом покончено. 더 이상 말을 할 필요가 없기 때문에 Потому что не нужно даже ни о чем говорить. 내가 전적 부패, 전적 타락에서 예수 믿음으로 구원받았어. Я получил, получается, спасение от того, что даже я был совершенно невозможным. 구원받았다 이 말은요 잘났다 못났다 상관이 없이 나는 의인이라는 거예요. Получил спасение, это означает от того, что я крутой или не крутой, независимо от этого всего, я получил спасение, 죄를 праведником стал. 적게 지었냐 많이 지었냐가 중요한 게 아니고 내가 죄사함 받았다는 게 중요한 거예요. Неважно, много грешил или мало грешил, главное то, что я получил прощение моих грехов. 오히려 죄를 많이 지었던 사람은 더 감사가 크죠. Тот человек, который больше грешил, наверняка у него больше 더 благодарности. 하나님 앞에 감격할 수밖에 없죠. Он будет, конечно, больше впечатляться и больше благодарить Бога. 여러분 세례 요한의 믿음이 바로 이런 믿음이에요. И вера Иоанна Крестителя была вот такая. 나는 아무것도 아니다. Я ничто. 나 같은 걸 가지고 나 같은 거한테 그리스도라고 말하면 되냐? И от того, вот можешь ли ты мне говорить, что я являюсь Христос? 나는 예수님의 신발끈 내가 풀어주고 묶어주고 하는 거 그것도 나는 감당 못한다. Я даже не смогу, не достоин того, чтобы развязать ремень обуви от Христа. 심지어 세례 요한은요 나는 망하고 예수님은 흥하면 좋겠다. Наоборот, он сказал, было бы хорошо, чтобы я пришел поражение, а чтобы Христос, наоборот, воссиял. 바울의 고백 나는 죽고 그리스도만 나타나기를 원한다. Павла свидетельство, я желаю умереть, я желаю, чтобы Христос, наоборот, 내가 поднялся. 망하든지 감옥에 가든지 무슨 어려운 일을 당하더라도 그리스도만 나타난다면은 나는 무조건 오케이고 난 무조건 아멘이다. Если я даже приду поражению, если даже пойду и в темницу, ничего страшного, главное, чтобы Христос воссиял. 그러면서 이 세례 요한이 보라 예수님은 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다 그랬어요. И он говорит, Иоанн Креститель, вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира этого всего. 예수가 바로 그리스도이시고 메시아라는 사실을 세례 요한은 정확하게 말을 했어요. Иоанн Креститель конкретно сказал, что Иисус является Мессией, Иисус является Христом. 성경에서 이렇게 얘기합니다. В Библии говорится так. 이 엘리야에 대해서 이제 얘기를 하잖아요. Говорится о Илии здесь. 이 엘리야에 대해서
마가복음 9장 12절에 보면은요. 엘리야가 먼저 올 것이다. 예수님보다 먼저 올 것이다라는 그 말씀이 있어요. Тут есть Марка 9:12 говорится то, что Илия должен прийти прежде, чем Иисус. 그리고 엘리야가 바로 이 사람이다라고 마태복음 11장 14절에서 얘기하고 있어요. И также говорится, Илия это он, Матфея 11:14. 요 엘리야를 왜 이제 표현하냐면 엘리야가 메시아보다 먼저 올 것이다라고 얘기를 했어요. Говорится то, что Илия придет прежде, чем Мессия. 이 엘리야가 바로 세례 요한이에요. И это Илия есть Иоанн Креститель. 이 세례 요한은 그거 말고는 자기 인생에 의미가 없어. И кроме этого всего, его нету никакого жизненной цели, так скажем. 나는 그저 그냥 내 인생의 최고의 가치는 그냥 예수님 앞길을 내가 닦는 거다. Моя наилучшая цель моей жизни это просто опередить и почистить эту дорогу, которой будет Иисус ходить, 나를 통해서 그리스도가 나타나는 것이다. чтобы через меня проявлялся Христос. 그렇다면은 나는 그냥 광야에 외치는 하나의 보이스에 불과하다. 소리에 불과하다. И просто я являюсь каким-то одним из голосом, который в пустыне, так скажем, будет слышно. 그러면서 세례 요한은 이제 순교를 당하게 됩니다. И потом, получается, можно увидеть то, что его 이 세례 убили. 요한은 예수님의 고난을 이제 얘기를 해요. И это говорится о страдании также Иисуса. 자, 우리가 왜 이 보호자에 가까이 가야 되느냐? Почему мы должны с вами идти ближе к престолу? 여태까지 우리의 신앙생활은요, 나에게 나타나는 신앙의 모습이 그리스도가 아주 조금밖에 없었어요. До сегодняшнего дня нашей жизни веры просто был Христос немного 내 проявлялся. 것이 많이 섞여 있었어요. Было очень много смешанного моего. 그래서 하나님의 의보다는 인간의 의가 더 강조됐어요. И поэтому чем Божья праведность, человеческая праведность больше 그리고 акцентировалась. 신앙생활하면서 인간의 의를 자꾸만 높이려고 하는 게 신앙생활이다 생각을 했어. И в жизни веры думали, чем больше ты проявляешь человеческую праведность, это есть лучше в жизни 그래서 веры. 기도도 많이 하고 경건생활도 잘해야 된다라고 가르치고 또 그렇게 배웠어. И также нас учились, нужно то, что много молиться, и тоже, получается, много что-то делать. Это так было научно, и так мы делали. 그러다 보니까는 믿음이 좋다고 하는 사람들은요, 인간의 의가 뛰어나. И поэтому те люди, которые говорят, что у них вера хорошая, у них человеческая праведность намного лучше. 근데 지금 보니까 그게 틀린 거예요. А сейчас можно понять то, что это было неправильно. 거꾸로예요. Наоборот. 믿음이 좋으면은요, 인간의 의가 가리워져야 돼. Если вера хорошая, тогда человеческая праведность должна быть, просто не видно быть. 내 잘한 게 드러나는 게 아니에요. Не чтобы проявлялось мое там хорошее, все хорошие 이 качества. 교회에서 주로 이제 이 섭섭마귀, 삐진마귀가 많잖아요. Обычно вот в церкви много таких людей, которые обижаются или которые просто разочаровываются. в чём-то. 왜 그런 마귀한테 이렇게 속임을 당하죠? Почему они вот обманываются сатаной? 사람들은요, 인정받기를 좋아해요. Люди любят, когда их получается, их просто хвалят. 인정 안 해주면 이제 섭섭한 마귀가 들고 이제 삐진 마귀가 이제 찾아오는 거죠. Если не хвалят или не признают, тогда они начинают обижаться или что-то 그래서 еще. 지금 세계 교회가 문 닫고 있다라고 얘기해도 과언이 아닐 겁니다. И поэтому это даже не превышает тому, то, что по всему миру церкви закрываются. 이제는 본격적으로 세계 복음화가 되어지는 시간표가 왔어요. А теперь активно пришло расписание, чтобы получалась евангелизация всего мира. 그 중요한 전환점이 지금입니다. И очень важный этот пункт сейчас начинается. 어떻게 한다고요? Как? 나를 부인하는 거예요. Не нужно себя отвергать. 그리고 그동안 보호자하고 나하고 거리가 멀었어요. Раньше престол и я, мы находились очень далеко от друг друга. 하나님과의 관계가 그다지 좋지 못했단 말이에요. И отношения с Богом не очень таково были хороши. 이것만 하면 돼요, 이제는요. А теперь достаточно это только делать. 그래서 그냥 기도가 아니고요. 오직 하나님께 집중하는 기도예요. А теперь не простая молитва, а теперь только сосредоточенная молитва. 뭐 떡을 위한 기도가 아니고요. 이제는 하나님과의 생명적 관계를 누리는 기도예요. А теперь не простая молитва, а теперь молитва, когда ты наслаждаешься этой молитвой взаимоотношения с Богом. 그러려면은 나한테 위기가 오고 많은 손해가 와도 끝까지 가야 돼요. Тогда, если даже я буду многое что терять, если будут кризисы во мне, тогда все равно нужно до конца идти. 그게 바로 나실인입니다. Это есть Назарей. 그게 바로 남은 자예요. Это есть остаток. 여러분 그렇다면은 나실인은 기도가 틀려요. И у Назарея молитва другая.
이 세례 요한도 대표적인 나시린이에요. И Иоанн Креститель, он также является Назареем. 엘리야가 나시린이야. Илия тоже является Назареем. 삼손이 나시린이야. Самсон тоже является Назареем. 그리고 사무엘도 나시린이에요. И Самуил тоже. 여러분 이 사람들의 공통점이 뭔지 아세요? Особенно их характеристика во что? 이 사람들은 오직이 된 사람들이야. Это люди, которые получалось у них вот единство только. 하나님의 보좌와 잘 통했던 사람들이에요. Это люди, которые имели хорошие взаимоотношения 이 с Божьим 사람들은 престолом. 철저하게 자기 자신을 낮췄던 사람들이에요. Это люди, которые совершенно себя отпустили. 여러분 이 사람들이 바로 이 시대에 남은 자. Это есть люди в этой эпохе остатки. 그래서 남은 자 나시린은 헌신의 결과가 틀리게 나타나. И знаете, результат, конечно, отличается этих людей Назареи. 그리고 우리가 나시린 속으로 들어가야 되고 남은 자가 돼야 되는 이유가 있습니다. И поэтому у нас есть причина, почему мы должны быть Назареем, почему мы должны быть с вами остатком. 온전한 복음이 나타나야만 돼요. Нужно, чтобы совершенный Христос 온전한 проявлялся. 복음이 나타나야 현장에 사탄 나라를 깨부술 수 있습니다. Чтобы совершенное, получается, это проявлялось для того, чтобы сокрушило силы тьмы на местах действия. 오늘 세례 요한 이 말씀을 여러분들이 보시면서 중요한 기도 제목을 꼭 붙잡게 되시기를 바랍니다. Смотря на это слово Иоанна Крестителя, я желаю, чтобы вы обрели себе тему молитвы. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу нашему. 하나님만이 홀로 영광을 받아 주시옵소서. Господь, только Ты прими наилучшую славу. 나는 하나님 앞에 너무나 연약하고 너무나 부끄러운 것이 많이 있습니다. Я перед Тобой много того, что вот стыдно мне, и очень много того, что я не могу сделать. 내 모습 이대로 하나님이 나를 사랑하신 줄 믿습니다. Но я верю, что Ты возлюбил меня такой, какой я есть. 내가 값없이 구원받은 것을 감사드립니다. Я благодарю за то, что Ты даровал мне спасение, несмотря на то, что я ничего не имею. 이제 내가 육체 가운데 살아가지만 나에게서 그리스도가 나타나게 해 주시옵소서. Хоть я живу во плоти, сделай так, чтобы через меня проявлялся Христос. 그리스도 외에 강조되는 것이 없어지게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы только Христос проявился, а остальное, чтобы она исчезла. 그래서 오직 성삼위 하나님께 집중하는 한적한 시간을 응답받게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я приобрел такой ответ, что я мог только сосредотачиваться на Тебе и молиться. 골방을 찾아가게 하시고 하나님께 집중하는 장소를 찾게 해 주시옵소서. Дай мне найти такое место покойное, в которое я мог бы совершенно сосредотачиваться на 그래서 Тебе. 날마다 보좌에 가까이 가게 해 주시옵소서. И сделай так, чтобы каждый день я мог подходить к Твоему престолу все ближе. 하나님과 나 사이에 비밀이 없을 정도가 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы между мною и Тобою, чтобы не было у нас тайн никаких. 나를 통해서 정확한 그리스도 빛이 나타나기를 원합니다. Я желаю, чтобы через меня конкретный луч Христа воссиял. 남은 자의 기도를 우리 성도들이 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы все прихожане могли наслаждаться ответом остатка. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. Аминь. Аминь.